кафе у окна, как обычно, смотрит в стекло, но будто в меня. Я иду мимо, почти привычно, но внутри все горит, как весна. Он не знает, что я не случайность, что маршрут мой почти ритуал. Я боюсь, что любая превратность разобьет этот тихий кристалл. Слова как будто глупость, бремя. Шаг делаю другой и сразу назад. Боюсь разрушить это время. Хрупкость встречи не сломать. Он порой поднимает взгляд, словно хочет сказать: